अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल बर आज़म अफ्रीका के बाज़ ममालिक की आज़ादी की गोल्डन जुबली मनाई जा रही है। इन तकरीबात के मनाने में हमारी पैन अफ्रीकन एसोसिएशन भी हिस्सा ले रही है। ये एसोसिएशन यहाँ खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह ताला के वक्त में बनाई गई। После прочтения Ташахуда, Таавуза и Суры Аль-Фатиха духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, да пребудет с ним помощь Всевышнего Аллаха, сказал: в эти дни ряд стран на африканском континенте отмечает золотой юбилей своей независимости. В этих мероприятиях участвует наша панафриканская ассоциация. Эта ассоциация была создана в период правления четвертого халифа обетованного Мессии. И, как я уже сказал, она тоже разделяет эту радость африканских стран. Меня они тоже приглашали на свои мероприятия, и я приму в них участие. Но сегодня я хочу немного рассказать о независимости. Получить независимость и свободу вероисповедания, и свободу совести есть большое благо. Африка является таким континентом, многие страны которого находились в рабстве, и поэтому празднование юбилея своей независимости для них имеет большое значение, и это их право. Пусть Всевышний Аллах сделает их независимость, которую они получили 50-60 лет назад, настоящей независимостью, чтобы они снова не попали в рабство. И если они извлекут пользу из своей независимости и будут действовать честно и справедливо, то, возможно, в будущем африканский континент станет указывающим миру путь.
Если мы посмотрим на историю религии, то мы увидим, что одним из главных дел основателей религии и пророков Аллаха является обретение независимости от злых падишахов или от рабства фараонов. И избавление от искажений и нововведений в религии и от любого иного вида рабства народ получает посредством пророков. Но, к сожалению, многие народы не поняли эту истину, и, отрицая этих знаменосцев независимости, они не только лишились независимости, но и, подпав под гнев Аллаха, были погублены, потому что они предпочли быть рабами мирских правителей, чем быть рабами властителя всех властителей, то есть Всевышнего Аллаха. Полная покорность власти Аллаха, рабство Аллаху, открывает новые двери независимости. Отдав предпочтение мирской власти перед властью Всевышнего Аллаха, теряется не только независимость, но и губится жизнь будущее. Если мы глубоко изучим суть независимости, то мы узнаем, что истинная независимость обретается посредством пророков. И мы видим, что самым великим солнцем независимости, свет лучей которого распространяется очень далеко, является святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который освободил людей от рабства и снял с их шей оковы многочисленных заблуждений и суеверий. जब आपको अल्लाह ताला ने ख़ातमुन नबीयीन के ख़िताब से नवाजा, तो आपकी ख़ातमियत तमाम दीनी और दुनियावी И в मामला наше время тоже, если человек имеет истинную связь с небом, то он может получить истинную независимость посредством него, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Потому что Всевышний Аллах назвал его Хатаман Набиин, печать пророков, и это его титул, включает в себе все аспекты, и мирские, и религиозные. И после этого объявления и свидетельства Всевышнего Аллаха, ни один, имеющий чистую душу человек, не может сомневаться в том, что только печать Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, может стоять на всех совершенствах. И все совершенства воплотились только в его сущности. И таким образом, если он является совершенством каждого дела, то совершенство обретения независимости тоже воплотилось в его сущности. И мир увидел его совершенство и красоту. И его последователи до сих пор видят его красоту и совершенство. А ниспосланная ему Богом книга называется «Печатью книг». И в этой книге тема независимости раскрывается многократно и разнообразно. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
своей жизнью раскрыл всю красоту этого учения. फरमाता है Всевышний Аллах в Священном Коране говорит: तो कुछ ऐसा पढ़ता हूँ освободить раба माला или помогать его освобождению. वलयतामा Всевышний Аллах говорит также в Священном Коране: и отдавал имущество, несмотря на любовь к нему, близким, и сиротам, и беднякам, и путникам, и просящим, и на освобождение рабов. गर्दनों के Сура Аль-Бакара, аят 178. गुलामों पे आज़ाद करवाने के लिए और जो मजमून इससे पहले चल रहा है उसको सामने रखें तो बताया गया है कि ये बहुत बड़ी नेकी है В этом же аяте говорится, यौम आखिर что это является большой добродетелью. И Всевышний Аллах говорит, что после уверования в Аллаха и в последний день, и в ангелов, и в книгу, и в пророков, освобождение раба является благим делом, которое приближает ко Всевышнему Аллаху. ईमान की हालत को कायम रखने Таким образом, одним из наибольших благодеяний, способствующих тому, чтобы в человеке сохранилась его вера, и чтобы он увеличился в своих благодеяниях и показывал хорошие примеры совершения благодеяний, является освобождение рабов. बहुत सारी मिसालें मिलती हैं एक रवायत में आता है ये बुखारी की हदीस है В хадисах тоже есть много примеров относительно этого. कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि जो कोई मुसलमान गुलाम आज़ाद करेगा अल्लाह ताला उसे दोज़ख से कुल्ली निजात अता करेगा В одном повествовании говорится: हमें Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, рассказывает: святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: कहीं फरमाया тот, кто освобождает мусульманина раба, того Всевышний Аллах освобождает от ада. और खून बहा भी अदा करो В Священном Коране в нескольких аятах говорится об освобождении рабов, как об искуплении. या इसकी तहरीक नहीं की गई В одном аяте говорится, что если верующий убивает верующего по ошибке, то он должен освободить раба и заплатить выкуп. उसका काफिर भी तुमसे कत्ल हो В Священном Коране говорится также, что если у вас есть договор с каким-то неверующим народом, и вы убили неверующего, то тоже следует освободить раба. मुख्तलिफ इम्कानात दिए गए हैं कि अगर ये नहीं तो ये सज़ा है ये नहीं तो ये सज़ा है वहाँ एक सज़ा गुलाम आज़ाद करने की भी है И в нем говорится также, что в случае нарушения клятвы, если есть возможность, тоже надо освободить раба. इस्लाम आहिस्ता आहिस्ता गुलामी के सिलसिले को ख़त्म करना चाहता Таким образом, то, что ислам говорит о необходимости освободить раба в различных случаях, свидетельствует о том, что его целью является ликвидация рабства. है इस गुलामी के तरीके До святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и в его время держать рабов было обычной практикой. अस्मा बिन्त अबी बकर से И ислам использует различные способы для ликвидации рабства. करते थे И как я уже сказал, говорит Хазур, об этом говорится также во многих хадисах. साहिब हैसियत हैं В одном из хадисов говорится: Асма бин Абу Бакр, да будет доволен ею Аллах, рассказывает: святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорил: во время затмения солнца освободите раба. गुलाम था मुझसे Это надо сделать тому, у кого есть такая возможность. एक भाई ने Он защищал честь и права раба. उसको गुस्से में В одном из повествований говорится, что у 7 братьев был раб-многобожник. के इल्म में जब ये बात Однажды один из братьев пришел в ярость и ударил своего раба. Когда об этом узнал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он сказал ему: «Освободи своего раба, потому что ты не знаешь, что к нему надо относиться хорошо». रखना एक आम बात की थी और एक जो अमरात То есть держать рабов в то время было обычной практикой.
и наличие рабов являлось критерием богатства, и чем больше было рабов, тем богаче считался человек. ये हुक्म है कि अगर असल दौलत चाहते हो जो ईमान की दौलत हो И в это время было сказано, что если вы хотите быть по-настоящему богаты, то есть богаты своей верой, то освободите рабов и способствуйте их освобождению. हजारों तक गुलामों को आजाद किया И после того, как было ниспослано это повеление Всевышнего Аллаха, сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, освободили десятки и тысячи рабов. जिनको जितनी दिन तौफीक О Хазрате Усмане бин Аффане, да будет доволен им Аллах, говорится, के पास что однажды он освободил 20 тысяч рабов, и помимо этого случая он освободил еще несколько тысяч рабов. उन्हें पहनाओ जो खुद खाओ उन्हें खिलाओ Другие сподвижники по мере своих возможностей тоже освобождали рабов. रज़ी ताला अन्हा ने शादी के बाद अपने गुलाम और दौलत Кто-то одного, кто-то десятки, а кто-то тысячи рабов. А что касается домашней прислуги в исламе, есть повеление относиться к ним как к братьям и одевать их так же, как одеваетесь вы сами, и кормить их тем же, что едите сами. कि जब उनके हकीकी वालिदैन И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, показал пример в этом. После женитьбы на Хазрат Хадиджи, да будет доволен ею Аллах, когда она подарила ему все свое имущество и всех своих рабов, он сразу освободил всех рабов и назвал раба Заида бин Харсу своим сыном. И он настолько хорошо к нему относился, что когда пришли его биологические родители, чтобы забрать его, то он отказался пойти с ними. इस आज़ादी Вот такой пример хорошего отношения к рабам показал святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. गुलामों की आज़ादी के समान की И то, что освобожденный раб предпочел остаться у него, а не пойти со своими родителями, является свидетельством высочайшей доброты святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. और अगर सब И обвинители ислама и хулители святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не могут привести в качестве примера ни одного человека, который создал бы такие условия для освобождения рабов и избавления человечества от заблуждений. वो लिखते हैं Он сказал своим последователям, чтобы они хорошо относились к своим рабам, и если вы поручаете им какое-то трудное дело, то помогайте им. खाना बदोशों Таким образом, он изменил отношение к рабам. की हालत दूसरे लोगों से Поэтому один итальянский востоковед по имени Велгари написал, मशरकी मुल्कों में गुलामी का मुकाबला «Рабство началось со времени зарождения цивилизаций и существует до сих пор. के अंदर Но положение рабов, находящихся у мусульман, живущих в пустыне или в городе, очевидно лучше, чем положение рабов, находящихся в распоряжении других людей. जो मेरी लौंडी है Невозможно сравнить то рабство, которое существует в восточных странах, и рабство, которое было 100 лет назад в США. होगा कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि В хадисах пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, содержится такое сострадание к людям, что он говорит: «Не говорите, он мой раб, а говорите, он сын мой. И не говорите, она моя рабыня, а говорите, она дочь моя». Если мы бросим взгляд в историю, то мы увидим, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изменил отношение людей к рабству. До ислама, если человек не платил долга, то его свобода не была в безопасности. Хазур поясняет, если человек брал в долг и не мог его заплатить, то он становился рабом того человека до тех пор, пока он не выплачивал ему долг. После того, как человек принял ислам, он не может сделать рабом ни одного человека. हत्ता
И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не только ограничил рабство, но и дал наставление относительно него. Он сказал мусульманам: «Идите к тому, чтобы наступило такое время, когда все рабы станут свободны». Господин Велгари написал эту книгу на итальянском языке, а наша община в США перевела и опубликовала ее на английском языке. Господин Велгари в этой книге очень хорошо объяснил учение ислама и эту книгу, и если будет получено на это разрешение, надо опубликовать ее еще раз. Эта книга заставляет замолчать тех, кто бросает обвинения в адрес ислама и святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Таким образом, мы видим, как исламское учение и пример отношения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, к свободе и независимости человека похвалил не мусульманин. «Я, — говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, привел вам несколько аятов и хадисов об отношении ислама к рабству, кроме которых в исламе есть и другие повеления относительно рабства. И это есть то истинное учение, следуя которому мир может обрести подлинную свободу и независимость, и в мире может быть установлен мир, справедливость и примирение. Мусульмане Ахмади в африканских странах, которые получили независимость, должны распространять это учение в этих странах, чтобы больше людей стало последователями святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и чтобы они поняли истинную суть независимости, и чтобы все не ограничилось только празднованием юбилея независимости, а была обретена настоящая независимость. И народ, и правительство поняли, как можно сохранить свою независимость и что для этого надо сделать. И наставления относительно этого они могут найти в прекрасных примерах святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и в учении священного Корана. Господин Велгари написал, что мусульманин не может стать рабом, но в истинном мусульманском обществе никто не может стать рабом. Мусульманину надо помнить очень важную вещь о том, что перед своей смертью святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, увещевал свою умму, общину, не забывать его учения относительно намазов и рабов. Но, к сожалению, большинство мусульман, и особенно богатые мусульмане, забыли и то, и другое. У них нет особого интереса к намазам, и в них не виден страх Божий и стремление покончить с рабством. Сейчас не продают рабов, но некоторые правительства ради власти относятся к своим народам как к рабам. Приходя к власти демократическим путем, они стремятся стать пожизненными президентами и по наследству передавать власть своим детям. И вокруг них находятся люди, которых хвалят их за это. И поэтому они стараются всеми силами остаться у власти. Ради сохранения власти они даже стреляют в свой народ, и потом, под видом помощи народу, приходят немусульманские страны и захватывают богатство этой страны. И таким образом начинается сатанический цикл, который отбрасывает эту страну на 100 лет назад. И народ, стремящийся к свободе, освободившись от рабства своих правителей, попадает в рабство к чужим. मुल्क की दौलत पर कब्जा करने के लिए इन फसादात को जो अवाम की तरफ से हुकूमत के जुल्मों से निजात के लिए किए जाते हैं,
और ज़्यादा हवा दी जाती है। मदद के नाम पर आते हैं और फिर ये एक ऐसा शैतानी चक्कर शुरू हो जाता है जो मुल्क की तरक्की को भी 100 साल पीछे ले जाता है और अवाम की आज़ादी की कोशिश को भी। Я уже сказал, говорит Хазур, что некоторые державы, которые помогают некоторым правительствам оставаться у власти долгие годы, абсолютно не заботятся о свободе народа. Но когда они перестают получать выгоду в этих странах, то они, якобы во имя освобождения народа, уничтожают этих марионеточных правителей. В настоящее время сложилась такая ситуация в мире, когда они в нескольких странах сместили прежние режимы, и появилась новая власть, которая делает не так, как они хотели. И эта новая власть стала поводом для их беспокойства. И этот цикл раздора и лицемерия в одних странах уже начался, а в других еще только начинается. И народ, проявив неразумность, избавившись от одного рабства, попал в другое рабство. И сейчас они почувствовали это и ощутили, что новые власти не используют богатство страны на благо народа, улучшение его жизни и для восстановления справедливости и на образование. Они используют богатство страны для своего обогащения. Уровень бедности в этих странах остался прежним, хотя народ надеялся на улучшение положения. То есть ничего не изменилось, и все продолжается по-прежнему. Почему это происходит? Потому что люди, находящиеся у власти, называя себя мусульманами, не следуют увещеваниям святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Раньше богатые люди имели рабов для того, чтобы стать еще богаче. А сейчас мусульманские правители используют богатство страны для того, чтобы сделать рабами свой народ. उनको तालीम याफ्ता बनाने के लिए खर्च नहीं हो रही और ना होगी, क्योंकि जो हुकूमतें आ रही हैं वो भी अपने मफादात लेके आ रही हैं। अवाम में गुर्बत और कम मयार ज़िंदगी पहले भी था और आइंदा भी जो खुशफहमी है कि दूर हो जाएगा, वो नहीं दूर होगा बल्कि रहेगा, कायम रहेगा। ये कुछ अरसे बाद खुद ही आप देख लेंगे। इसलिए कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत पर हुक्मरान अमल नहीं करते, मुसलमान कहलाते हैं लेकिन आपकी नसीहत पर अमल करने वाले नहीं। पहले ज़मानों में तो एक शख्स अपनी दौलत के बलबूते पर गुलाम रखता था। अब मुल्की दौलत को मुल्क के अवाम को ही गुलाम बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब तो मीडिया भी बोलना शुरू हो गया और जाहिर भी करता है, तस्वीरें भी आ जाती हैं कि तेल पैदा करने वाले मुल्कों में भी गुर्बत व अफलास है। И сейчас об этом говорят средства массовой информации. И даже в богатых нефтедобывающих странах есть и богачи, имеющие дворцы из золота, и бедные люди, которым денег едва хватает на то, чтобы поесть 2 раза в день. Таким образом, лишив народ всех прав, они сделали его рабами. Однажды, во времена Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, ему пришлось вывести войска из одного христианского района для использования их в области, где поднялась смута и мятеж. И когда мусульмане вышли из этого района, они вернули христианам налог, который собирался на обеспечение безопасности, и сказали: «Мы возвращаем вам ваши деньги, потому что сейчас мы не можем обеспечить вашу защиту». И христиане этого района, плача, говорили: «Мы молимся о том,
чтобы вы вернулись к нам, потому что мы никогда раньше не видели такой власти, и наши прежние правители никогда не давали нам таких прав, какие дали вы. А сейчас наступило такое время, когда сами мусульманские правители грабят богатство мусульман. В стране нет справедливости, права людей не защищены жизнь и имущество людей. И при этом власти бессовестно заявляют, что только они работают на благо народа, и кроме них никто не может этого сделать. И от всех этих переворотов некоторые люди извлекают личную выгоду, а некоторые пытаются получить выгоду от религии. Но если бы правительства следовали справедливости и сохранили свободу и независимость людей, и вместо корысти стремились к установлению справедливости, то этой смуты не было бы. А что касается служителей религии, то неверно толкуя религию, они надели оковы на шеи народа, потому что у народа мало религиозных знаний, и среди людей распространилось ложное учение и нововведение. И таким образом они сделали народ своими рабами. हुकूमतें भी लालच के बजाय इंसाफ कायम रखने की कोशिश करती तो कभी ये फसाद ना होता। मजहबी लोगों का जिनमें लोगों का मैंने जिक्र किया है, तो इन्होंने अवाम को दीनी तालीम। Священный Коран говорит, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, снимает с них бремя их и оковы, которые были на них. Сура Аль-Араф, аят 158. Но что происходит сейчас? Мы видим прямо противоположную картину. Мусульманские страны, которые претендуют на то, что они являются последователями святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и должны были быть образцом справедливости и свободы для немусульманских стран, которые, видя развитие, справедливость и свободу мусульманских стран, должны были следовать их примеру. Но происходит прямо противоположное. Мусульманские богословы должны распространять настоящее учение ислама, чтобы мусульмане не погрязли в заблуждениях и нововведениях, но вместо этого они наложили оковы на шеи народа. Мусульманские правители и богословы погрузили мусульман в бремя рабства и заковали их шеи в оковы. Таким образом, в этом виноваты не только мусульманские правительства, но и богословы, которые, называя ложные верования и обычаи исламом, потакают страстями людей и делают их своими рабами. И это будет продолжаться до тех пор, пока они не примут посланника Аллаха, то есть обетованного Мессию и Махди, мир ему, которого Всевышний Аллах послал для того, чтобы он восстановил права людей и освободил их от всех видов бремени и оков. Он учит становиться рабами только Всевышнего Аллаха и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И это рабство открывает новые пути независимости, справедливости и равных прав для всех,
и создает прекрасное общество, которое не нуждается ни в каких митингах и демонстрациях для отстаивания своих прав. जिस गुलामी से फिर आज़ादियों के नए रास्ते नजर आते हैं। И это общество справедливости и равных прав не нуждается ни в каких неправильных методах. मुआशरा नजर आता है जहाँ हुकूक लेने के लिए जुलूस नहीं निकाले जाते, आज़ादी हासिल करने के लिए И в этом обществе и правитель, и нищий стремятся выполнять свои обязанности. बादशाह भी Так что у мусульман сейчас есть только один путь освобождения от раздоров и смут и обретения уважения. Поступать согласно учению и повелениям святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. और तालीमात पर अमल Но это невозможно до тех пор, пока они не примут того человека, которого Всевышний Аллах направил для восстановления права Аллаха и прав людей. के हुकूक कायम करने के लिए भेजा। हज़रत मसीह मौद Обетованный Мессия, мир ему, прекрасно объявил в своих книгах это исламское учение о соблюдении прав Аллаха и прав людей, и о том, что это учение гарантирует соблюдение справедливости и гарантирует постоянную свободу и независимость. बात को पूरा करने के लिए हमतन तैयार रहना चाहिए। Он говорит, помните, мусульманин всегда должен быть готов к соблюдению прав Аллаха и прав людей. И он должен подтвердить свои слова, что нет никого равного Аллаху в его качествах и его сущности, своими действиями. И он должен относиться к его творениям состраданием и любовью. अल्लाह से भी मामला साफ नहीं। До тех пор, пока вы не примиритесь между собой, вы не примиритесь со Всевышним Аллахом. Хотя из этих двух видов прав Аллах обладает большим правом, но хорошо относиться к Его творениям является зеркальным отражением отношения к Аллаху. И тот, кто не примирился со своими братьями, не может соблюдать права Аллаха. कि भाई साहब Хазур поясняет, на самом деле, если кто-то хочет поступать справедливо со своим братом, а тот ведет себя высокомерно и с презрением смотрит на него, то до тех пор, пока он не исправится, нет никакой надежды на братские и справедливые отношения между ними. В общине, которую создал наш святой и благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, каждый человек был чист душой, и каждый готов был пожертвовать жизнью ради религии. И среди них не было ни одного лицемера, и все они соблюдали права Аллаха и права людей. सब के सब हुकूकुल्लाह Таким образом, когда люди отдают предпочтение религии перед миром, они становятся искренне соблюдающими права Всевышнего Аллаха и обращают внимание на соблюдение прав людей. करने वाला अपना В настоящее время не видно ни одного мусульманского лидера такого уровня соблюдения прав Всевышнего Аллаха и права людей. जाहिर मुसलमानों में मुसलमान मुल्कों में नजर नहीं आता जो ये मयार कायम करने वाले हैं। और जब हकीकी और इंसाफ पसंद और हुकूक अदा करने वाले रहनुमा ना हों तो फिर हर एक अपने हक और आज़ादी के लिए अपने तरीके पर अमल करता है। और जैसा कि И когда в обществе нет лидеров, выполняющих свои обязанности относительно справедливости, то тогда каждый человек в этом обществе по-своему старается обеспечить соблюдение своих прав. И в таких случаях многие люди стараются извлечь из этого только личную выгоду. दूसरी गुलामी में जाना अफ्रीका के अक्सर ममालिक में देख लें И затем, якобы во имя справедливости и обретения независимости, они сами творят зло и несправедливость. ने घेर लिया। И таким образом, сегодняшнее обретение независимости рядом стран является переходом из одного рабства в другое. Посмотрите на многие африканские страны и некоторые мусульманские страны, и вы увидите это. Если они освободились от рабства чужих,
то они попали в рабство к своим. А если они освободились от рабства своих, то они попали в рабство к чужим. Пусть Аллах даст всем мусульманским лидерам, лидерам африканских стран, политикам и военным, которые часто берут власть в результате переворотов, понять ту истину, что если они не будут соблюдать справедливость и не будут выполнять своих обязанностей по отношению к людям и будут держать свой народ в рабстве, то Всевышний Аллах схватит их своей хваткой и накажет их. Каждый из вас является пастырем, и каждый из вас будет спрошен, соблюдали ли вы свои обязанности по отношению к людям или набивали свои сейфы. Вы произносили слова «Ислам», «Аллах» и Его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но проявляли ли вы истинное уважение к этим словам или нет? Если ваш ответ будет отрицательным, то вы обязательно будете наказаны, потому что перед Всевышним Аллахом говорить ложь невозможно, и от Него ничего невозможно скрыть. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране об истинно верующих и тех, которые доверенные им, и договоры свои сохраняющие. Сура Аль-Ма'аридж, аят 33. Таким образом, эти правители будут спрошены о доверенном им, потому что, поклявшись Аллахом, они обещали работать на благо страны ради улучшения жизненного уровня людей, соблюдения их прав, работать ради соблюдения справедливости и сохранения независимости. Но, к сожалению, мы видим, что в большинстве стран они воруют богатство страны. А что касается богословов, то, как я уже сказал, говорит Хазур, они сделали религию источником прибыли. И распространяя неверные верования и учения, надев на людей оковы этого неверного верования и учения, они сделали людей своими рабами. А что касается людей, то они тоже не выполняют свои обязанности. И те, и другие вызывают гнев Аллаха. И те раздоры и смуты, которые существуют во многих странах мира, являются результатом этого. Эти терроризм, нестабильное финансовое положение, беспокойство людей указывают на то, что в будущем будет еще хуже. Например, в Пакистане после 63 лет независимости все эти вещи проявились, и с каждым днем они все больше и больше усиливаются. Никто не может сказать, что произойдет дальше, и можем ли мы надеяться на лучшее будущее. Мы освободились от рабства англичан, но оковы рабства своих правителей еще более тесные. Пусть Всевышний Аллах окажет милость нашей стране и нашему народу. В своем первом выступлении основатель Пакистана, великий лидер Мухаммад Али Джинна, сказал, что последователи любой религии имеют в этой стране полную свободу, и все они равноправны, как полноценные члены общества. Но посмотрите, что они делают против нас. Они выдвигают против нас ложное обвинение, что якобы мы, упаси Аллах, оскорбляем святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В то время как мусульманин Ахмади предпочтет быть рабом святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и он готов ради этого пожертвовать своей жизнью, чем получить 1000 свобод. Они обделили нас гражданских прав, и мы терпим все это ради Аллаха. Но мы не можем, по желанию так называемых богословов, отделиться от святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Почему мусульмане Ахмади не имеют права голосовать? Потому что условием получения права голоса является его отказ от ислама и святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Клянусь Аллахом, каждый мусульманин Ахмади готов вытерпеть,
чтобы его разрезали на куски, чем получить эту свободу и это право голосовать, которое отделяет нас от нашего Господина, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которое не имеет для нас никакого значения. Пусть эта свобода принадлежит вам, мирским людям. Мы предпочитаем быть рабами святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И это делает нас пылью под его ногами и делает нас теми истинно поклоняющимися Всевышнему Аллаху, который выполняет свои обязанности перед Аллахом, выполняет свои обязанности перед людьми. बस ऐसी आज़ादी तुम दुनियादारों को मुबारक हो। हमने तो ऐसी आज़ादी पर उस ग़ुलामी को तरजीह दी है जो हमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियों की खाक बनाते हुए अल्लाह ताला का हकीकी अब्द बना दे, जो हुकूकुल्लाह की अदायगी का इदराक रखते हुए उन्हें अदा करने वाला भी हो और हुकूकुल इबाद की अदायगी का इदराक रखते हुए उन्हें बजा लाने वाला भी हो। और इंशाअल्लाह ताला एक दिन आएगा कि हमारी यही आइज़ी, हमारी यही ग़ुलामी दुनिया को हकीकी आज़ादी का नज़ारा दिखाएगी। और ये अपने आप को आज़ाद कहने वाले जो इसर और अगलाल में जकड़े हुए हैं, बोझों और तौकों में पड़े हुए हैं, ये Иншаллах, если Аллаху будет угодно, наступит день, когда наше смирение и рабство явит нам настоящую свободу. А те, которые называют себя свободными, на самом деле окованы многими оковами и обременены тяжким бременем, и их потомки будут гордиться быть слугами Мессии Мухаммада, мир ему. И они узнают истинную свободу, ради которой пришел святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мир поскорее увидел этот день истинной свободы и был защищен от страшных последствий отрицания посланника Аллаха. И пусть Он даст каждому мусульманину Ахмади силы прожить эти дни с терпением и стойкостью. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر